Девочки, теперь внимание. Слово варенье. Точно первый звук В? Зеленый. Думаем еще раз. Зелёный. Слово варенье. Какой первый звук? В. А почему зеленый? Это же твердый. Синий. Синий. Молодцы. Они синие. Синий. Хорошо. На той строчке, где? Теперь зеленый. Где все остальные кружочки, да? Слушайте внимательно. Веселье. Какой первый звук? Умнички мои. Вы Зелёный. правильно сказали зеленый. Это мягкий звук В. Зеленым цветом. Хорошо. Еще раз В. Вечер. Какой первый звук? Не Ви. В. Девочки. В. Хорошо. Он какой? Вечер. Первый звук В. Синий. Почему? Мы же назвали В. Он зеленый, он мягкий. Соня, держи правильно карандашик, пожалуйста. Хорошо. И давайте последнее слово. Вафли. Правильно. Он твердый. Вы молодцы, отлично. Смотрите, у вас вот эти все значочки живут на строке. И вы нарисовали сверху от строки. Убери, Донечка, руки, пожалуйста. Да, именно так.